Привет, ребята! Сейчас раннее утро. Постараемся помыть окно камина. Вот это окно. Для этого используем вот этот вот дискалор, провилан. Вот мы постелили, видите, убрали, чтобы на пол не напачкать. И вот начинаем мыть. Вот, наносим этот дискалор. И теперь пробуем. Вот смотрите, при вас пробуем, как будет это. Видите, какая грязь была. Сейчас, конечно, тут надо, чтобы кто-то помогал держать. Но... Видите, сразу же окно моется. Вот, смотрите, было такое черное. Теперь уже... Давайте мы сделаем вторую серию. Мне надо 2 руки.